Что нас ждет в будущем, вы в целом можете увидеть, основываясь на данных продаж, например, компании, которую я очень обожаю и люблю, которая называется Tesla. Понятно, что корреляция тут немного другая, но тем не менее, электрическая компания, электрик-контрактор, HVAC-контрактор, работающий с хладагентами в Калифорнии к 2035 году, будет просто звездой. Я думаю, здесь нас ждет стопроцентно неизбежный успех. Что это значит для нас? Также для тех, кто занимается продажей фернисов, кондиционеров и водонагревателей. У нас увеличится доход. Поэтому, ребята, все, кто еще не в теме кондиционерного бизнеса, welcome во франшизу Fuse Service. И, возможно, вам тоже повезет к 2035 году